меня осенило. Я ела еду без страха. 3 недели паузы от Монджаро. Во время терапии, если я съедала что-то тяжелое, много мяса, например, чувствовала тяжесть в животе, мог образоваться запор. Если я ела жирную еду, меня могло стошнить. Тут без каких-либо побочек. И это такой кайф просто наслаждаться вкусом еды и есть без страха. Казалось бы, на терапии Монджаро у меня побочки были слабые. Они не были сильные, я уже в конце перестала вообще обращать на них внимание. А тут просто в сравнении поняла, что все-таки Монджаро действует, у него есть побочки. Просто я к ним под конец привыкла. У вас была пауза, или, может быть, вы закончили терапию? У вас были такие ощущения? Или это только я такая чувствительная?